Привет, друзья! Сейчас я вам расскажу, как заботиться о камине. Если у вас дома есть камин, то топить его можно только березовыми дровами. И ни в коем случае никакими смоляными. Что значит смоляными? Это елка, сосна и другие виды деревьев со смолой. Ну, то есть только лиственные, грубо говоря. И не сжигать никакой полиграфии и всего остального. Ну, ребят, у меня столько дома накапливается картона и бумаги, что я просто жгу его в камине. Все это в камине. Вот, пожалуйста, горит. Я не знаю, может быть, придется потом чистить дымоход. Ну, как говорится, подписывайтесь. Пока.